Я хочу показать вам набережную Марина, которая находится в Хургаде. Здесь рядышком мечеть, рыбный рынок, рыбный ресторан, который я показывала в предыдущем видео, и в пешей доступности улица Шаратон. Всегда, когда приезжаем в Хургаду, обязательно посещаем Марину. Чисто, аккуратно, ресторанчики, кафе, тихая музыка. Не так много туристов, как в центре. Нету бесконечных машин и сигналов. Красивые виды. Если приехать к закату, то здесь получаются отличные фото. Яхты, лодки, пальмы. Красота и умиротворение. Те, кто не был на Марине, и те, кто не был в Хургаде, я рекомендую посетить вам эту набережную. Приятного просмотра!